Это новости на БТБ. Здравствуйте. 11-й ежегодный форум Ялтинской европейской стратегии, который проходит в эти минуты в Киеве в самом разгаре. Уже успели выступить президент Петр Порошенко, его эстонский коллега Томас Хендри Кильвис и глава Европарламента Мартин Шульц. В Мистецком арсенале, где проходит собрание, работает наш корреспондент Наталья Пругар, она на связи со студией. Наташа, здравствуй, что у тебя нового к этому часу? Здравствуй, Катя. Ну и скажу, что 11-я Ялтинская конференция, особенно не только, потому что проходит в Киеве, Вместо обычных поздравлений и громких аплодисментов в официальном открытии гости начали его с минуты молчания за погибшими солдатами на Донбассе. Открыл мероприятие президент Петр Порошенко, сказал, что для Украины очень важно единство, и именно в этом он видит победу нашей страны. По его словам, он рад, что предвыборная кампания проходит в то время, когда Украина едина как никогда. Также президент сказал, что во вторник, 16 сентября, будет очень важный день для государства. Верховная Рада ратифицирует соглашение об ассоциации с ЕС президент сказал, что будет присутствовать при этом историческом моменте и поделился информацией, что одновременно этот документ ратифицирует и Европейский парламент. Кроме этого, во вторник украинские депутаты должны принять национальный план имплементации этого документа, антикоррупционный закон, а также стратегию реформ до 2020 года. В частности, предлагаю послушать прямую речь президента. Мы будем менять Украину, имея очень важные пряники для украинского государства и украинцев. Это перспектива членства в Европейском Союзе. Потому что украинцы сдали один из самых сложных экзаменов в их жизни, чтобы стать членами Евросоюза. Никогда Украина не имела такого уровня поддержки в мире и в Европе. И было бы просто невежливо не дать нам перспективу членства. По словам Мартина Шульса, соглашение об ассоциации даст возможность для модернизации, реформирования и экономического роста для страны. Кроме этого, президент Европарламента, конечно же, и о войне на востоке Украины сказал, что назад даже не мог подумать, что людям в Европе будут мешать определять свою собственную судьбу и что политику континента опять будут пытаться менять силой. При этом Мартин Шулс похвалил Порошенко за попытку мирного урегулирования ситуации и, в частности, за договоренности о перемирии в Минске. Ведь уже появилось сообщение о введении российских войск также начались уже обмен пленными, но при этом президент Европарламента сказал, что Россия не должна останавливаться на этих поступках. Было бы так уж... Было бы также полезно, если бы Россия воспользовалась влиянием на боевиков, чтобы они сложили оружие, тем более, что боевики и дальше обстреливают украинские войска и живые кварталы. И как у могущественного члена Совета ООН в России есть ключевая ответственность за деэскалацию этого конфликта и обеспечение дальнейшего уважения международного права несколько слов скажу об атмосфере, скажу, что она здесь очень дружелюбна. Спикеры в основном между собой общаются о сложившейся ситуации, чувствуется сопереживание европейских коллег, они желают всем украинцам мира. И нам также удалось пообщаться с вторым президентом Леонидом Так, у нас прервала связь с Натальей. Мы ждем от нее включения в следующем выпуске. Мы продолжаем следить за событиями на форуме. Петр Порошенко поблагодарил Мартина Шульца за поддержку Украины на пути к европейской интеграции, особенно за усилия по синхронизации процесса ратификации соглашения в ассоциации между Украиной и ЕС. Речь об этом шла на встрече политиков накануне. Петр Порошенко выразил надежду, что 16 сентября документ будет ратифицирован обоими парламентами. Мартин Шульц, в свою очередь, назвал это историческим моментом и сообщил, что будет организована видеоконференция для одновременного освещения событий. Благодарю вас за то, что вы нарушаете все процедуры и все алгоритмы, чтобы добиться во вторник 16 сентября синхронной ратификации соглашения об ассоциации. Я думаю, что это исторический момент. Я не помню примеров, чтобы два парламента одновременно ратифицировали общий договор. И мы попытаемся устроить видеоконференцию, чтобы оба зала видели, как голосует второй парламент. Новые санкции Евросоюза против Российской Федерации вступили в силу. ЕС резко ограничил доступ к финансированию трем крупнейшим нефтяным компаниям России. Речь идет о Роснефти, Газпромнефти и Транснефти. Западным предприятиям запрещено продавать им технологии в области геологоразведки или бурения. Евросоюз прекратил кредитовать три крупнейших оборонных концерна России. Урал, Вагонзавод, Оборонпром и Объединенную авиастроительную корпорацию. Черный список невъездных россиян пополнился на 24 фамилии. В него попали лидеры сепаратистов, директор корпорации Ростех Сергей Чемезов, лидер ЛДПР Владимир Жириновский и пять депутатов Госдумы. В ответ на действия России Евросоюз углубил санкции, принятые еще в июле. Речь идет о доступе к нашему рынку капитала, обороны, чувствительных технологий и товаров двойного назначения. Также лидеры ЕС поручили нам составить список лиц, поддерживающих сепаратистов в Восточной Украине. Санкции временные и могут быть пересмотрены к концу месяца в зависимости от развития событий и выполнения мирного плана. Новые санкции против России сегодня ведут и Соединенные Штаты. Президент Обама сказал, что США повысят политическую изоляцию и экономические затраты Москвы. Особенно в сферах, представляющих важность для президента Путина и его окружения. Прежде всего, пополнится черный список российских компаний и лиц, ответственных за дестабилизацию ситуации в Украине. Предполагается, что накажут Сбербанк. Американцам запретят заключать договора с ними на срок более 30 дней. В июле США ввели санкции против Газпром. Банка, Веба, Роснефти и концерна Калашников. Если бы то, что происходит в Украине, не было так серьезно, кто-то мог бы посмеяться с того, что Россия поднимает вопросы международного права в Организации Объединенных Наций. Весьма странно, что Россия осмеливается говорить о международном праве после того, что произошло в Крыму и в Восточной Украине. США и Канада отменили военные учения, которые обычно проводятся на территории Аляски совместно с Россией. Маневры не состоятся по причине напряженности ситуации в Украине. Такое решение приняло объединенное командование Воздушно-космической обороны североамериканского континента. Военные учения американцев, канадцев и россиян называются «Бдительный орел». Последний раз их проводили еще шесть лет назад. Напомним, что недавно канадский премьер Стивен Харпер приказал остановить сотрудничество с россиянами в военной сфере. Но украинские войска на Донбассе продолжают укреплять свои позиции, оборудовать линии обороны и совершенствовать систему огня. На одновременно восстанавливают боеспособность подразделений и частей. По границе кризисного района села То оборудовали более 100 блокпостов и опорных пунктов. Особое внимание уделяется укреплению обороны в районе Мариуполя. В свою очередь террористы и российские солдаты продолжают нарушать режим прекращения огня. В течение минувшей ночи были зафиксированы обстрелы позиций блокпостов наших войск неподалеку населенных пунктов счастья Артем Орловка. С применением БМ-21 «Град», артиллерии и минометов был обстрелян аэродром Донецк. Военнослужащие вооруженных сил Украины продолжают соблюдать договоренности о прекращении огня и не поддаются на провокации террористов. Национальный банк еще раз разъяснил положение постановления номер 540 относительно стабилизации денежно-кредитного рынка. В частности, при досрочном расторжении депозитного договора в валюте вкладчик получает средства в гривне по курсу покупки инвалюты, установленному уполномоченным банком в день его получения. Если же вкладчик планирует получить валютный депозит, срок действия которого истек, то он может это сделать в валюте, однако в сумме не превышающей в эквиваленте 15 тысяч гривен в день. Средства с текущего или депозитного счета в национальной валюте выдаются в сумме не более 150 тысяч гривен в день. Примерно такие же правила установлены и для перевода из-за границы. Если вы хотите получить перевод без открытия счета, то вам его выдадут в гривне, но не более 150 тысяч гривен в день по курсу покупки, установленному банком на день получения. Если же вы хотите получить перевод в иностранной валюте, банк зачислит его на ваш текущий счет и вы сможете снимать валюту на сумму, не превышающую в день 15 тысяч гривен. Банкоматы в Украине выдают только гривню, независимо от типа карточки. Но детальное разъяснение постановления номер 540 размещено на сайте НБО. Польша осталась временно без правительства. Президент Бронислав Комаровский принял отставку Дональда Туска с должности премьер-министра. А это автоматически влечет за собой отставку всего кабинета министров. Дональд Туск переходит на должность председателя Европейского совета. Правительство Польши он возглавлял последние семь лет. Новый польский кабинет должен быть сформирован до 25 сентября. Правящая коалиция на пост премьера выдвигает маршала Сейма Еву Копач. Российские СМИ опять исказили информацию. По их данным, украинского руфера Мустанга, который раскрасил звезду на шпиле московской многоэтажки, якобы объявили в международный розыск. Это не так, сообщил советник главы МВД Украины Антон Геращенко. Мустан только в межгосударственном розыске, то есть в границах стран СНГ. Геращенко иронизирует, наверное, Путин боится, что руфер доберется уже до кремлевских звезд и пообещал, что наши правоохранительные органы сделают все, чтобы вернуть украинского патриота на родину. На этом у меня пока вся информация. Мы следим за событиями и встретимся меньше, чем через час.